Так, друзі, всім привіт. Ще одна історія запиту до восьми на автоматі закрита. Зараз знаходжусь, бачите, на СТО у хлопців на СТО Є такі хлопці молодці. Тут я, я користуюся послугами їхнього підйомника. Там комусь потрібно машинку перевірити, ми заганяємо сюди, незадорого піднімаємо машинку на підйомник. Ну, допомагають нам хлопці для огляду, для всього. Так, і сьогодні у нас була в запиті у нас була машина до восьми. Стартували з бюджетом від 5,5. Ну, але ж це зрозуміти, повинна була бути хетчбек, повинна була бути на автоматі, мінімум як 1,6. Тобто ну, такий був запит. Дівчинки, щоб було зручно, комфортно, все. Ну, не знаю, шукали довго. 3 неділі машини шукали. Я вважаю, що це довго, бо стартували від малого бюджету. Так, ну і коли бюджет вже піднявся, перейшли на, на нові огляди, нових тачок. Ну, Звісно, були, були Kia Rio там 13-14 роки були. Сіди були, всякі, були i 30 на огляді. Було багато різних машин. Головне було, щоб був хетчбек. Ось така от машина. Обичний диск на колпаках на оригінальних. Машина покупалася офіційно. Покупалася в Харківі на Плехановській на фрунзе авто. Тобто є вся історія по машині. Колеса в неї тільки зима, але ну, все таки докатувати і наступну зиму покупати. Да? Всі эти ну, як у KIA як І у мене на Кіа от рядом стоїть моє KIA. То есть точно так же у них вот эти вот все. Есть вопросик вот тут по бамперочку. Машины без, без ДТП. Ну, так как это у нас Kia, вот где-то прожималась. Ну, все равно, это он и видно там особо. Фары на в чистом состоянии, решетка на месте. Ну, вот так вот мы сейчас пробежимся по, знаете, по таким сколов таких, чтобы особых. Они, конечно же, существуют, но вот, бачите, не ми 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 минимальные, то есть сами. Сколов, конечно, особых. Все тут была царапка и заполировали. Ну и она не кидается в глаза. Смотрится машина хорошо. То есть даже с крашенными элементами, даже то, что вот я бачу, оно не бросается в глаза. Сейчас возьму прибор. То есть какие у нее есть нюансы? По нюансам, по вот этим под краем, вот этим. Тут у нее все хорошо с этой стороны, потому что она крашена. Вот есть маленький счет по бамперочку. Ну, черный на черном не кидается. Вся защита ей оригинально на месте. Колеса я уже говорил, что зима, есть вот такие вот парковочные ну это от сумок, от всего, от того, что мы седаем то есть чепуха, маленький скол ну кия, вот бачите маленький скольчик на двери скольчик тут, то есть все это убирается, все это закапывается машина не полирована не готовилась, так сказать, до продажи человек занимается продажей, но тем не менее по молдингам молдинги что-то цены на месте, но он резиновый, он вставляется, все вставился, кто-то кто, -то, кто -то смотрел. И так, это та машина, что, помните, человек говорил, что она с газом, 1,6 газ, бензин, все работа, климат там сейчас, кондиционер, работа. То есть человек говорил, которая по, по тормозным дискам задним нормальным, что ловила люк когда-то, она поймала люк, там снизу и там поменяла, по ходовой поделала, то есть, ну, так смотрится нормально, довольно-таки хорошо. И за 7,5. Вот тут тут есть повреждение по бамперу. Вот, бачите, вот камера, как придаю, вот такая вот заломность. Вот сюда-то вот так уперлась бампером, понял? Он чуть-чуть лопнул, и все. И поехали по этой стороне. По этой стороне вот был рыжик, его закрасил черненьким. Ну, опять же, глаза не кидаются, смотрится красиво все равно. То есть, я для такой машины за 7,5 человек и отдаю. Она 7800 в объяве, за 7,5 отдает. По низам, по низам тут вроде ничего. Тут дверь. Вся дверь трошки лучше. По низам тут вроде она ничего. Но черный цвет, конечно же, спасает. Вот тут вот есть легкое вздутие. Оно не рыжее, не ржавое, легкое вздутие. Ну, все целечится, все это их распространенные болячечки. Поворотничек выгоревший, их тоже распространенная болячечка. Так, машина у нас 12 год, стекло родное стекло родное. Стекло родное. По стеклам она вся в оригинале. То есть это говорит о том, что это без аварийно. 12 год. А она в техпаспорте 12 или 13? 13, да? По стеклам она 12, в техпаспорте она 13. То есть и покупалась в 13 году. Так. Что у нас тут по салону? Так, 4 стеклоподъемника, естественно, у Kia один автоматический. Регулировка зеркал, ручечка, ну, як у всех Kia, на пробег. На пробег у нее. Пробег, пробег, пробег. Сейчас мы посмотрим, ли он и тут пробег. Девяносто три, или я так, если я так правильно понимаю. Скорее всего, девяносто три тысячи. Ну, ну, выглядит она хорошо. То есть у нее кондер, обычная киевская магнитола, многофункциональная, будем так говорить. Подогревый сидень, автоматик. Автомат у них, я же вам еще раз говорю, что вин довольно-таки нормальный. Эта планочка ковырялась. А, у них же подушечка стрелялась. Вот тут подушка, вот тут стоит заглушка. Буду светиться подушка. Ну, при желании можно поменять. Вот тут притянута кожей. Она всковырилась, снималась. Ну, я думаю, нормально. Ничего. За такие деньги можно рассматривать. Так, моя задача и сейчас примерить толщиномером. И проверить по электро по электронике все и тогда уже буду в следующее видео вам отправлять что на икрашены что нет по салонам она в хорошем состоянии чехлы накидки вот эти вот все оригинальницы сидушки под ковриком и все в порядке ворса на месте вот эти вот все не особо зацарапаны есть следы эксплуатации но она не нова естественно ригелечки на месте сиди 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 ригелечек на месте двери не отнимались Двери не снималось, крыло крутилось, нет, не крутилось. Так, вот тут по порогу точно так же. Вот есть легенькие вздутия, ну и такие. Это все лечится, при желании можно все это сделать. Соответственно, у них вот это вот на сиденьях, на всех Kia, даже на моей 14 -го года. То есть, ну, да, торпеду я притянул. Вот так вот. Ну, вот и оригинал там до сотки, да, там 110 это максимум. Вот 110, она оцинкована. Крыша черный металл, 104. Так, тут у нас 113 цинк, 105 цинк, то есть оригинал, оригинал. Оцинковка, 94 оцинковка. Так, крылья у нас оцинковочка. Вот у нее низ, бачите, подкрашен. 180, 160, без критики. Уже когда-то делал и вот эти рыжики, получается убирали, ну, без критики. Тут нема такого шпаклевки, там, чтобы, знаете, смотрится все хорошо. Вот тут вот есть маленький рыжичек, замалеванный черненьким карандашиком. Так, поехали по дверям. Двери в оригинале. Двери в оригинале. Пассажирская дверь у нее в оригинале полностью. Так, задняя пассажирская дверь, правая сторона, то есть крашена, но в двойном. 180. Цинк сохранен. Вниз чуть-чуть больше 200. Вот есть вот тут чуть -чуть вот чуть-чуть шпаклевочки. Ну, это затянуто шпателем, будем так говорить. Чуть-чуть. 200, 200, 140 пороги. Порог прикрашивался, 190, 300, 400, 700. Есть вот тут затянуто. Чуть -чуть вот затянуто чуть-чуть шпаклом. Ну, это так. А она правой стороной люк ловила, да? Правая люк ловила. Внутрянка цела. вот по двери. Дверь внутри цела. чуть-чуть. Це вот -чуть. а тут чуть-чуть понаружи понаружу Ну такое. Подтянули немного. Ну так, тупо шпателем затянули. То есть это немного. Тут у нас двойной окрас и две до верху. Все, вот тут у нас на вот этом ребре закончилась двойной окрас. Так, тут у нас все двойном. И уже оно вот чуть-чуть вот, его там подмазал карандашиком. Ляда. Ляда крашена так. Тут у нас цинк 139 ляда. Вот, бачите, у нас 180, это в двойном окрасе она освежалась. 167, 217, 235, 208. А почему на изгибе? Вот тут на ляде есть тоже чуть-чуть Ну там, где были рыжики Их накрыли, зачистили Накрыли шпаклом Вывели шпаклевочкой Сейчас мы тут внутряночку поднимемся Да, там дальше все четко Все точки на месте Ляда Не крутилась, не отымалась Швы в порядке Швы в порядке Все точки на месте и точки на а мои заводские так, тут у нас, у нас тут по бамперу, по бамперу. Хорошо, резиночка у нас. Хорошо по потолочку. Смотрю, хорошо. Полочки вот этой нету. А полки нема вот этой, Сань? Есть, хорошо. Есть полка, да, вот эта, которая? Ну, говорят, полка, запаска, все сердце, сердце присутствует. Она симпатична, да. То есть, бачите, нас супруга уже комментировал. Мы на супруга больше проживаем для того, чтобы вам подобрать машину. Так вот у нас, тут у нас все в двойном, двойной, залита красочкой. Ну, я же говорю, исправлялось, были царапки какие-то. Ну, что-таки машина от властника? То есть, ну, слава богу, что все это сделали. Бока у нас цинк, да. Крыша у нас черный металл. По батону все в порядке. Крыло все в порядке. В оригинале. Так. Крыло в оригинал. Так, поехали, короб. Короб порядок. Дверь порядок. Хороший. Сейчас расскажу. Двухлитровый. А, бензин с наверное. Америка. Они а Говорит, а ты, на говорит а ключ на ключ на ключ. Переход. И что ты с ним будешь делать? -то? Конечно, тоже, да. Переход у нас с крыла пошел по двойному окрасу по порогу, без критики. То есть у нас э, та сторона получается порог чуть-чуть со шпаклевочкой, дверь там пятнышко шпаклевочки и все. Ну, выглядит интересно, выглядит красиво. Здесь скольчик надо закапать, да? Сейчас хочу дальше и посмотреть. Отправляю вам все видео по покраске, как она выглядит. Ну, не нравится мне, конечно, вот этот зазорчик. Мне машина нравится, но она интересно смотрится. И еще помыть, полирнуть бы было бы вообще огонь. Все решеточки, вот эти фары, башты на месте. То есть, ну, капот у нее целый, но имеются вот такие вот капот у нее крашеные вдвойном. Прикрашиваются от сколов, да? Без шпаклевки, без ничего. Вот он. Вот тут вот от, от этого все уже делал. И на капоте есть вот такие вот блики. Можно поймать где-то. Ну, маленькие-маленькие такие два. Две хлопушечки. Ну, он, конечно, покрашенный хорошо. Да, машина крашена, но выглядит все равно симпатично. Кросс. Кросс пола, вот это чудо аппарат, я хочу властник выражается. Ну, по автомату все хорошо. По двигателю все хорошо. Ну, то, что он сейчас грязный, то есть цены обращают внимание, человек его еще не продает но, но будет продавать. То есть, естественно, у дитины есть маленький, у человека есть маленький ребенок. в таком состоянии сидушки. Пробег у Димон, что там? 162 тысячи. Да, обычная комплектация. Кондер, кондер рабочий, коробочка нормально, все, я же повторяюсь, ручничок на месте, все это есть, ну, все будет вымываться, вычищаться, все это для вас вымыется. Машина в данный момент не мыта, не полирована, будет она переполировываться полностью вся, будет химчистка и будет вот это крыло будут перекрашивать. То есть вот этот, вот этот участок крыла будут перекрашивать. И у есть подкрасы? У нее подкрас. Под так, у нее подкрас есть по четырем частям. У нее крашена задняя ляда. Ну, без критики. Там есть шпаклевочка затянута. У нее э, покрашено крыло. Покрашена дверь с приходом. И по той части есть дверь покрашена. То есть, ну, без критики, естественно. Почему? Потому что выглядит все хорошо, все симпатично. Естественно, она еще полирнется, буду вообще идеально черно. То есть, ну, имеет тонировку. Задний ряд сидений, бачите, у человека. Вот такие вот у нее будут светлые салонцы, карты дверные. Все в хорошем состоянии. В сиденье в чехлах, потому что ребенок постоянно сзади лаза. Есть коврики, есть подстаканники. Нормальный чистый будет потолочек. Ну, а так по комплектации багажник у нее вот такие вот. Все у нас обычный хэтчбэк. Багажник вот такое вот состояние. Вот у него. Ну тут, естественно, детские вещи, там все на речку. Все это тоже от торнадора, от химчиста, ну, машина еще и не в продаже. Она будет. Да, их просто вот таких вот нема, кросс пола. Она будет, будет 6,5 стоит. Так. Что по салону? То есть, вот как вот мини. Вот мини рост там 175, пускай. И удобно, ну, мне удобно. Даже при закрытых дверях 4 стеклоподъемника, бачите, ручка в хорошем состоянии. Руль то у нас этот, который спицы у Volkswagen. Интересный уже обычное зеркало. Естественно, у нас вот с подсветочками, бачите, вот козыречки. Ручки все на месте, ну, все классно. А тут тут есть органомика. бачите, полочка такая, что можно там телефон кинуть. Тут телефон, тут у нас есть полка. Тут, ну, интересно, машинка. Будет после того, как я отхимчистил. Тут чуть-чуть есть провисание, ну, Опять же таки, года, года. То есть это у нас восьмой год. Димон, это восьмой год, да? Восьмой год, да? Чистый восьмой год. год. Ну, и... Интересно, машина, музыка, а у всех... у них такая есть, у них других комплектаций нет. Да, ну это же кросс пола. Да. Она ж, чуть повыше, она ж, да. У нее электрозеркала, естественно, регулировка подогрева. Ну, интересно, машинка принимаете решение. Мы уже едем дивиться вам Сейчас посмотрите это видео, а потом и мне что-то скажете по ним. Вот так вот выглядит вся машина, да? Ну вот интересно. Естественно, она будет вымытать красиво, все как положено. Вот есть такая вот у нас Мазда, да? Вот мы ее сейчас осматриваем. Взял и насыпал такие самоуправства. Электрозеркала, ну естественно, у меня и климат, не кондер. Вот такая вот она вся чистенько ровненькая. Вот тут у нас вот стоят еще клееночки поклеены. У нас вот эта часть, вот эта часть в 170 бьется, 150, в 170, то есть двойной окрас, не проблема. есть вот такие вот царапка, ну, не суть, вот есть она и по двери, то есть, ну, состояние, конечно же, великолепное. Вид имеет, спереди колеса Гуди, Гудиер стоят, да, сзади у нас стоит тоже Гудиер, только другого рисуночка. Вот тут вот есть вот такие вот маленькие косочки, бачите, маленькие, но они там на грунту, то есть, не державчин, ничего. Тут у нас по бамперку все ровно, она в зазорах, красиво, тонировочка, тонировка все 4 да? Все 4 с тонировкой стекла, имею ввиду. Без лобового, на да? По крыше все ровненько, цвет, ну, давайте, вот я не знаю, как камера вам передаст, это такой серый металлик, не серебро, а темно серый металлик. Каким там правильно называется? Есть у нас э, вопросики по бамперу, он ну, не значительный Кататься можно, не телепается, и ничего. То есть катафотики на месте, партроники работают. Я только что проверял. Все брызговички на месте. Так, ляда у нас не крашена. Давайте сейчас по кузову пройду. Все в зазорах. Единственное, у нас место подкраса. Вот здесь, вот помните, помните, как на разных вот там вот рыжики будут. Тут уже все устранено. Рыжик был небольшой. 1300. Вот тут вот кусочек бьется. Вот тут вот, 1300 шпаклевочки. Ну, все покрашено более-менее нормально. Да, вот наша грень. Но ну, тем не менее, цвет такие, конечно, ну, вообще сумасшедший, приятный. То есть, соответственно, тут тоже клееночка поклеена. Вот тут у нас 170. Делал и за счет покраски. И вот тут вот у нас есть чуть-чуть поклевочки. Вот тут вот. Ну, у человека есть фотография, которую ну, делалась замятость. Ну, там все без критики. Под нищу она цела. Местами обработана. По двигателю все сухо. Масло от замены до замены долыва, кажется, 300 грамм. Дополнительно вот у нас чуть-чуть вот, вот треснуто, но ну, она а свита нормально все, фары в нормальном состоянии для их годов, то есть, ну, и более того, они укрыты бронепленкой, то есть человек за машиной ухаживал, машиной катается там чуть-чуть больше года, есть на бампере вот такие вот потрещинки, ну, цеды-то когда прижимают на бампере, вот краска от пластмассы чуть-чуть лопается, но ну, оно не суть, для первой машины, конечно же, ну, машина будет сумасшедшая, она стоит, вторе 5200, она стоила там позавчера 5 300 5400 договорился за 5 то есть как бы человек готов уступить 200 долларов климат рабочий руль Як на года, 286 там да, пробега 290 пробега там масло надо менять уже да сейчас и надо масло надо уже менять да там Скоро, да да. Тысяч да то есть ну судя по этому то есть ну на свои 290 она в классном состоянии сидушки да и времен целенькие лифты вот эти все работают климат-контрол, монитор работа, все обдувы работают. Вот так вот приборка выглядит, руль такие вот красивый, симпатичный, потертый, шитый. Ну, когда-то было зеркало-регистратор, парень говорит, могу оставить. Есть, существует легкие, вот такие вот погрузочные, что-то грузилы по потолочку. Ну, я вам скажу, как машина за 5 то дуже очень шикарно. Ремешки работают, сидушечки складываются, регулируются, все подвигается чудесно. Есть какая-то обслуга там по ему Я думаю, еще пока 1040 до него листы нехер. Потому что цепь. Так. Вот так вот выглядит она. серединке. Конечно же. То есть, ну, сейчас мы ее осмотрели. Если захочете, вы можете прямо сейчас до нее приехать. Посидеть, проехаться, посмотреть по багажнику. Багажник у нее. Ну, сабуфер вытянуть я так понимаю, да? Вытянешь? Да куда вин? Ты что? Це ж таки, а, ке у ну нас, да, самопал. Не, его уберуть, да. и у нас достаточно будет места. Багажник будет я там для коляски, чешу. Я теперь понимаю, почему вы не хотите мазду седан. Тут у нас по швах. Ну, естественно, с годами есть чуть-чуть. Крышка вроде не снималась, но она не крашена. Есть чуть-чуть. Но... Ну, машина в хорошем состоянии. Смотрите, подъехали мы до этой Hyundai А30. Ну, выглядит она, конечно, красиво. Все хорошо, все работает до каждой кнопочки. Машина действительно от одного владельца. Их было два, по сути. То есть человек покупал ей этой девочке, которая находится сейчас за рубежом. Покупал ей давно-давно. У нее есть единственный дефект. Это вот это. Но ну, я думаю, вот это можно сделать без покрасочной. Если это вас бентежить, я могу договориться с Саша, тут есть рядом. Это все вытянуть, все это сделать. Просто человек ну, продает машину, как есть. И опять же, не зарабатывается, не себе не продает, просто своим знакомым. Вот она есть, по салону она вся хорошая, он и есть вот единственный маленький вот этот вот рыжичек. Ну, все такое. То есть там наклеечку положил, я какую-то блюдра Она на хорошей летней резине, резине на мишелине, на примасе. Все четыре одинаковые, по низу все на месте, катализаторы на месте, глушитель на месте. 1,6, как вы хотели. Обычный бензин, без ГБО, ну, на автомате. То есть так же, как вы хотели. Руль оригинал, на машине действительно он, 79 тысяч пробега оригинальный, есть сервис, она обслуживалась у нас тут. На машине ездила женщина-врач. То есть, ну, мне все нравится. Я не знаю, как вам это объяснить. Ну, я не будете вы вы забирать, буду я сейчас думать забирать. Я хочу и для вас. Вот мне за ней будет не стыдно. Сейчас я ее прочитаю еще по электронным блокам. Поняли? То есть, и будет все. Я думаю, все будет перфектно. На ней там поменяли стоечки. То есть, ну, колодочки там какие-то поменяли. Все цены. ни одна деталь не кручена, не одна деталь не крашена. Я думаю, что мы и нашли. Сейчас хочу от вас мгновенного, будем так говорить, мгновенного результата. Мне за эту машину стыдно не будет. Я вам тоже так. Я помогу и переоформить, сделаю все. То есть так, как человека нема в державе. То есть все будет сделано все полностью для вас. Примерять, показывать, что она не крашена, я вам не буду. Есть вот маленький на капотике, вот такие вот лед-лед заметный сколок Вид, вид, этого, вид, вид осколка. Осколок рикошетом сошел. Она не мыта, не натерта, не намазана. То есть, даже если что, я вам ее подготовлю, она заедет до вас на родину. Будет вообще шикарно. Ну, и нашли такую тачечку Зараз мы на ней меняем мостыло То есть, за Машина стояла два роки на нашей северной Салтовке в Харькове. Кто знает, оставьте лайки, подписывайтесь на канал. То есть, вот За два роки там машина прилиплає тормозні колодочки по ручнику, їх замінив власник. Так, людина знаходиться десь у Європі. Сьогодні переоформляли через Дію. Кому цікаво е розповісти, як там, оформлювати машинку через Дію, можете дзвонити, розкажу, підскажу. Есть, ну, всю повністю консультацію розповім. Зараз прийдемо на машинку, покажу вам стан машинки, покажу саму машинку, покажу власницю. Власниця нова власниця скаже якісь там декілька слів. Ну, оглядаємо тачку. Друзья, вот СТО у нас такие как там на лоске, так вот тут вот мы обслуговываем. Женка моя, Степан, бачите, так, Тепер зустрічайте. Ось Вот такая вот є машиночка, видите, это у нас Hyundai i30, патроники бачите, на неї колеса 16, 205-55 с дисками, тормозные гальмівні. там. Не звертайте внимание, машина два роки стояла на Северной таки, так, там все, там был прикипевший ручняк. Все зробилось. Так, є у нас пошкодження отакі от по молдингу і є отака от м'ятинка. Невеличка, її можна отут запалірується все нормально а Оце можна витягнути без Машина чистий, 11 рік. Зовні вся приємна, Зовні вся отака от приємна. Бачите, такі от фари в неї, Звісно, не полірована, не підготовлена, машина не з-під Машина отак от. Номери її залишили той самий старий, бо оформлювали через Дію. Так? Повністю куплі-продажу, договір зробили через Дію. І новий власник от уже їде в зміїв на новій машині. Так би мовити, на старій, на новій машині. Машинка у нас має 79 з копійочками пробігу. Звісно, там складання з там замикання, 4 склопідйомничка. Так, от дивіться, от така от приємненька тачечка. Зараз я її вам заведу, покажу. Давайте зараз з вами заведемо. Машина у нас автомат, кондиціювання, звичайно. Мультмедіа, там он USB, ну все, отак, включили да? запалення, бачите, тільки поміняли мастило, обслуговували трошечки. От хоп. Все. Чверть секундочка, дивіться, 79 343 пробіг. Це її оригінальний, є сервіска, вона обслуговувалась на фрунзе за там ключ запасний, ну вся гарнюня. Гарніння повністю от вона працює, ніяких не ні помилочок, ніде нічого. Так? Зараз я її глушу для того, щоб вам все це далі показати. так. Е, машинкою користувалася дівчинка. Дівчинка була медик якийсь ведущий у нас в наших клініках. так, от Сідушечки, дивіться, стан сідушок трошечки є спідчухане, але ж вона повністю вся тугенька, вся гарненька. потолочок в гарному стані. от Дивіться, там є коврики, задній ряд сидіть, зараз покажу. Тут зовсім ніхто ніколи не сидів, дітей не возили, знаєте, нічого не зачухане, все не подряпане, коврики, там все. підйомники все працює до кожної кнопочки. Такий ось у нас багажничок. ну Не знаю, кому місткий, кому не місткий. Ну, як для хетчбека так, то тобто він дуже зручний багажник. У нас є повністю запасне колесо, бачите, там все інструменти, донкрати, все все все, все повністю. так, ну Я навіть не знаю, що ще розповісти. Бачите, оце ми замінили масло на оригінал Кіа Hyundai, Бачите, з Genio Parts. Оригінальне сьогодні масло вийшло. Заміна його була 400 гривень. Саме мастило фільтра на 2050 Дорого недорого, судити вам. Давайте зараз ми попросимо людину, хай вона розповість, як звернулася до нас, хто порекомендував. Посовітував від того, також знайомий, який якому ми підбирали колись з циквою, я там колись розповідав в своїх відео. Чи може була вона на відео, я вже не пам'ятаю. ну гарнюня повністю машинка, 1,6 і що не на наш час. Ніяких 1,4, ніяких нічого, 1,6 79 343 пробігу. Бачите, оригінального по сервісам, по Фрунза, авто, все, все воно б'є як полагається. Машинку людина була перший власник від 14 тисяч пробігу. Ми зараз вже людина, другий власник буде. Ну, Вже все переоформлено через Дію, кого цікавить там, через Дію ці всі запитання, задавайте. Тобто, ну, немає нічого страшного, це все нормально, я відповім на кожне запитання. Все як ми оформляли, як ми що. Тобто, ну, Машинка дуже гарна, попит був такий на неї великий, що ми одразу дали задаток, поїхали. Тобто, людина ще її побачила тільки на відео, це був підбір під ключ. Людина побачила машинку тільки на відео, там все їй сподобалось, все, ми оглядали її не одну машин 7-8, мабуть. Всіх їх на відео не буду вставляти, бо вони ще всі в продажу, тому не буду їх всі вставляти у відео, знаєте, щоб не ображалися. Але якщо кому потрібно, дзвоніть, телефонуйте, номер телефону десь буде знизу, або в початку відео, або в кінці. А тоді вже будемо з вами там чи разові огляди, чи підбір під ключ. У людини вийшла, підбір під ключ. Ну а по ціні, як заразові огляди. Так що да, зараз перестроїмось на людину, хай вона нам розкаже, що там, як до нас звернулася, чи сподобалось, чи не сподобалось. І тоді вже будемо там писати в коментах. Ну, друзяки, не знаю що сказати. Людина засоромилась, знаєте, каже, я не публічна людина, я не хочу попадати в відео, ніде нічого, там, щоб мене не бачив там, не бивши не майбутній, знаєте, там все. Каже, я така жіночка, звичайно, то есть, ну, 57 років жіночки. Не хочу, я кажу, бути на відео. Я їй кажу, розкажіть, підскажіть там людям, щоб люди там знали, там, користуватись нашими послугами чи не користуватися. Ну, Знаєте, що ця машина досталася людині, вже, будемо так би мовити, мудрій, яка вже пройшла півжиття, яка вже все, і вона знає ціну коштам. Так, скажу вам одразу, ця машина стоїла на початку 8, сторгували на неї тільки 100 доларів. Більше не вдалося. Ну, отак от, от. Переоформили через дію. Так що кому цікаве, от, от машина у нас. Мішеліни, колеса 16, там все повністю, все, кондиціонер працює, заправлене, все, колодки поміняні. То есть, ну, так, от, Трошки обслуговано, ми замінили масло і все. І, і вже людина відправляється. От ми зараз на лосці стоїмо, з СТО виїжджаємо. Людина відправляється вже е, до себе, додому в зміїв. Так що побажаємо їй успіху, побажаємо їй всього самого найкращого, гладенької дороги, мирного, чистого неба. Вам побажаю мирного, чистого неба. Так що всім дякую за те, що переглядали. Дякую за те, що підписані. Кому цікаво, підписуйтесь на відео. Кому не цікаво, відписуйтесь від відео. Хто хоче, хай коментує. Хай хейтери хейтерять. Ну, всього-всього-всього. Нам, що можу сказати за нас. За нас з вами. Гарного дня. Дякую за перегляд. Чистого, мирного неба. Все буде Україна. Всім папа. -па.